этом. Ой, блин. Ушонка, ты что? Блин, за как матери. Соль есть? Это не ко мне. Я не брал. А на сами? Салом, если только помазать. Жирная соль? Вот что главное у нас по костру. У Юрия вообще талант. У него куча... Вот у кого учиться нужно костры. У Лёхи куча скрытых талантов. Просто он их обычно не проявляет. Вот, а иногда, то есть вот... Смотри, сейчас узнается, а потом скажет, сами распаливайте. Я такой самый классный. Мастер-класс, блин. А, это мастер-класс? Денег платите, скажет, я тебе говорю. Вика, Вика, Сейчас... это лишнее. Вон бумага. Вика, ну дай ему салфетку. Да если у меня есть. 3 лишних листика выбрала, не знаю, на следующий. Ну ты вообще их 4 выдрала. Я тебе дам один блокнот. А ты что, я тебе еще? Вот там ложи, Ванюш, ложи. Ты его скачал. Ваня, не сюда, ну что ты творишь, сына? Ты что, не ручь папе? Папа тут мастер-класс большой дает. Большой папа, большой легкий. Папа, рожка ничего. Ваня, ну такую конструкцию разрушил, а? Мне надо Сын-то. Ничего, учить будешь, подрастет, будешь учить. Вот я начинаю пить водку. Да, наливай. Нет, не надо. Наливай. Давай, Ваня, сильно ложи. Ну. Потом большой расходить. Это технология разведения костра. Потом, когда большой... Не надо, это не снимать. Ваня, со второго не надо. Не снимать, это секретно. Это только у нас. Ваня, Давай. Кого? пока он маленький, нужно аккуратно подматывать. Кошмар. Пьяная Вика, это кошмар. А пьяный сразу это еще хуже. Да. Давай, наливай. Ну глянь. Вот Так, Юрий ну, даже не пьяно надо, видит. Надо ломать дрова. Давайте будем ломать. Же было. Ну все специально оставили тут Джерри, А Джерри папарацци, блин, мама радиолы, блин. Они костер поломали, сложили рядышком. Костер ложить не нужно. Ломайте и ложите. Да ну не в костер, говорю, ложи ты. Аккумулятор на последнем издыхании. Ури молодец, глянь. Который не прокусывают. Плевать. Понимаешь, откуда пошли эти сыровары? Ну что сыры варят. Да ну не сюда, говорит, туда иди. Куда? Дура, блин, под руки. Ну я же его... Ваня, отойди, ты сюда. Я один раз одел. Ваня, пусть там, я тебе говорила, не надо столько комплиментов, да знает. А теперь видишь, комплимент, да, начинаешь умничать. Стой, икру ему, Ваня, сходи, а ты, Маш, ходи. А если пальцы рассопрыты, вообще снежинка. Ваня, не лезь туда. Да ты мне уже раз его порушил. Я купил за целых 25 рублей. Пока костер маленький, ну я смотрю, Не, он подожди, такое я тебе такая показал. хрупкая вещь. За первый 25, который был купил, был целохрущим, эта курточка. А как же казахи? Казахи. По мне чувак, Не, казахи знакомый это разорвал казахи. черные шорты на себе. Вот так вот. Сделать на туалет ходил. У нас вон свой казах есть. Прикол был, это на второй эрии. Пришли на показуху, ну, на построение. На второй это какой, Рома? Которая наша первая или Ну да, которая наша первая. Ну, Так просто это называлась первая Эрия эрия 2. для Эрия 2. Вот. Для нас это... Костер разгорался. Костер практически разгорелся. Маленький ломаем, Он почти ставим готов. отдельно. Я отдельно тебе... Ваня, отдай папе зажигалку. Это я? Моя. Рома, на, что у нас мальчик поломал. Ты там зацепил такой большой, уже тяжелый. А у меня тяжелый. Еще маленький. Ты умеешь? Ну на, ломай. Аккуратно. Поднимаю, короче. Ну все, забираем на себя. В общем, очень жестоко это все было. Держать за дерево, чтобы, короче, не перевесило меня. Ой, Ваня, извини, я не хочу. Гожмет, ватные комбинезон,
Приподнять их. Знаете, мне просто помню, что так хреново были сделаны, просто они мне реально... Знаешь, поэтому очень многие люди делают умные действия. Так раз, отстегнул, и оттуда же и послал. И все. То есть, поверь, просто многие, то есть это в рыцарских успехах, то есть реально это были такие лючки небольшие. Да. Вот. Народ его тупо ржал. Знаешь, когда тебя просто реально прихватит, когда ты летишь в лагерь и начинаешь, типа, народ, помойте, раздеться, потому что мне нужно было для того, чтобы поставить, надо было бригантину. Я не понял, а в это время женщины пахали, да? Ноги. И продвигали женщины вперед? Да. Когда Коран писали, минных полей не было. Иди, Зульфия, вперед. Вот, так что можешь не рассказывать, потому что у меня такой специфик тяжелый, поэтому я знаю, что, блин, я вот писать в нем, конечно, да, и пошел. Скрепом, да. Питер, короче, я тебе сделал ширинку. Так, обрезал, расставлял ширинку. То сработало. Не снимай это, не надо, это не для... Я начал носил, то есть, подштанники, делал, типа, где-то взял такие красные крутые шоты, шерстяные, типа, и где взял, блин. Хороший костер. Мальчики, Костер отличный, можно выбирать ведьму. заколдуем жабу превратим. Викарий? Викарий только лицо обладает, может. Ваня, не трогай костер. Ваня, ему еще жить хочется костру. Нельзя слышать, реально, мальчики стоят, девочки. Мальчики всегда принесли. Мальчики приносили. Не знаю, я принес. Мы с Коленочки у папой Машеньки не скоро срастутся, девочки плачут, мальчики смеются. А ведь Слушай, блин, я убрал с собой вроде. Это мальчик. Нет, это мы будем туда. Он сам сегодня сказал. Я молодой еще. Не, папе, папе. Не, я как старушка, меня менять надо уже на помалу. Уже он еще молодой. Ваня, ходи в сторону. Ури, какой ракурс, какой ракурс. Ты на мой ракурс не заглядывайся. Не-не-не, все же не. Я ни при чем. Не, Ваня, аккуратно. Не маши, не маши. Сломал. И съел. Папа, смотри аккуратно. Видишь сколько, Вика, ты что? Вот я вижу. Ты сам Ты не прибей. Ай, я когда такое говорю, я племянник. Примерно, отойди. Ну ладно. Ваня, отойди к маме. Отходи к маме, Ваня. К маме отойди. А это хрен рука гуляет. Походя. Еще раз, потому что нет. Не надо, там уже так, очень просто. Она подгоревшая немножко просто. А не, она просто этот... Ури, мой прогноз ничего не выйдет. Леха, она перегорит сама. Вот, она пошла, либо то дерево, либо это. Ну, в крайнем случае, у тебя упадет дерево. Херовый у тебя прогноз, жираф. Тролль гнет ель. Вань, ну что ты сделал с костром? Он ничего не сделал, он сам развалился. Он только... Понимаешь, Кэп, с ножовкой любой Кэп дерево, любой дерево спилит. Эльфу дерево перед. Эльфу дерево было все сочинено, он кричал: Не надо, бейте лучше меня. это ты не нахер, что эльфа. Я знаю на костре, я знаю эльфа. У нас там были всякие дроны и так далее. А, не трогайте дерево, когда мы начали по ним тренироваться. Это я же ничего не делаю, я не делаю. Удар фиксирую.
На этой палочке хорошо будет подправлять дрова. Все хорошо. Банан дает Дрова, Тебе наливай по-любому. дрова нужно Тебе смешно. Ну, последнее слово, уже энергия кончается. Ну, скажи последнее свое За слово. победу! Ну, то есть за меня я все равно победу перевожу с латыни.